Довольно. Встаньте. Я должна пред вами объясниться откровенно. Онегин, помните ли тот час, когда в саду в аллее нас свела судьба? И так смиренно урок ваш выслушала я. Сегодня очередь моя. Онегин, я тогда моложе, я лучше, кажется, была. И я любила вас. И что же? Что в вашем сердце я нашла? Какой ответ? Одну суровость. Не правда ли вам была не новость смиренной девочки любовь? А нынче, Боже, стынет кровь, как только вспомню взгляд холодный. И эту проповедь. Но вас я не виню. В тот страшный час вы поступили благородно. Вы были правы предо мной. Я благодарна всей душой. Тогда не правда ли? В пустыне, вдали от суетной молвы, я вам не нравилась. Что ж ныне меня преследуете вы? Зачем у вас я на примете? Не потому, что в высшем свете теперь являться я должна. Что я богата и знатна. Что муж в сражениях изувечен. Что нас зато ласкает двор. Не потому ль, что мой позор теперь пред всеми был заметен и мог бы в обществе принесть вам соблазнительную честь? Я плачу. Если вашей Тани вы не забыли до сих пор, то знайте, колкость вашей брани, холодный строгий разговор, когда в моей лишь только власти, я предпочла бы обидной страсти и этим письмам и слезам. К моим младенческим мечтам тогда имели вы хоть жалость, хоть уважение к летам. А нынче, что к моим ногам вас привело? Какая жалость! Как с вашим сердцем и умом быть чувства мелкого рабом? А мне, Онегин, пышность эта, постылость жизни мишура, мои успехи в вихре света, мой модный дом и вечера. Что в них? Сейчас отдать бы рада всю эту ветошь маскарада, весь этот блеск и шум и чад за полку книг и дикий сад, за наше бедное жилище, за те места, где в первый раз, Онегин, встретила я вас. И за смиренное кладбище, где нынче крест и тень ветвей над бедной няней моей. А счастье было так возможно, так близко. Но судьба моя уж решена. Неосторожно, быть может, поступила я. Меня слезами заклинаний молила мать. Для бедной Тани все были жребии равны. Я вышла замуж. Вы должны, я вас прошу, меня оставить. Я знаю, в вашем сердце есть и гордость, и прямая честь. Я вас люблю. Чего лукавить? Но я другому отдана и буду век ему верна.